Поки Трамп и европейцы думают, что делать и с Путиным, Путин встречается с Си Цзиньпинем, с Ким Чунг-Ином, І якби там на цьому воєнному параді, а паралельно летять дрони та ракети на Україну, зокрема відомо, що цієї ночі атакували 502 безпілотники та 24 крилаті ракети. Було аж 72 прильоти. Багато руйнувань є багато постраждалих. На жаль, є загиблі. Наче через почуття. Крім того, через ці удари була затримка і руху потягів у Кіров... Кіровоградській зокрема області. Роман Гірович, як реагувати на саме на цю атаку, можливо, ви помітили якісь певні особливості, чи пов'язуєте її знову ж таки з подіями, які відбуваються у Китаї наразі? Ну однозначно святка прямая. Ну, перше, геноцидні удари вибивають інфраструктуру, це перше для того, щоб давить на українське общество. Ми б'ємо по воєнним об'єктам, росіяни б'ють конкретно по інфраструктуру. Возможность ее перекрытия есть, система ПВО у нас работает, вопрос в плотности ПВО, то есть не везде, допустим, сейчас прикрыта именно гражданская инфраструктура. У нас военные объекты более-менее прикрыты, так как это основное сейчас приведение боевых действий. А на гражданскую инфраструктуру у нас не хватает ПВО, и россияне прекрасно это понимают и пытаются ее вывести. Опять же, с основной задачей, ну, геноцидной, понятно, террористической, так как идут организованные Трампом и поддержанные нашим, нашими офисными барыгами эти контакты с россиянами, а значит Путин как террорист вываливает свои требования, начинает убивать заложников, то есть либо давить на нашу инфраструктуру, гражданскую в основном, энергетическую, логистическую структуру для того, чтобы склонить нас к капитуляции на его условиях. То есть капитулировать на каких-то средних условиях, наша зеленая власть уже готова отказаться от военного, военных действий по возврату наших территорий, это капитуляция. Отказ от вооруженной борьбы ⁇ это капитуляция. Но Путину надо больше, Путину надо все пять областей. Поэтому вот здесь сейчас идет такое давление попытка выдавить наши войска, во-первых, во-вторых, надавить на э, украинское общество для того, чтобы оно тоже стало давить на политическое руководство или приняло те условия, на которые согласно э, украинское военно-политическое руководство сдаться Путину. То есть это давление идет, оно будет продолжаться дальше. Пока будут эти переговоры идти, пока это давление будет э, такого плана, оно с точки зрения террористической э, логики Вернее, с точки зрения террориста оно логично, то есть выходить надо. Чем быстрее выйдем, тем лучше. Ну, усиливать, конечно, ПВО наше, это само собой усиление определенно идет. Плюс важно зеркальные атаки. Без зеркальных атак по российской, в основном в Москве, ну, полностью мы этот терроризм не прекратим. В Москве очень много военных атак, 30% практически всей военной индустрии, технологической, российской, расположена в Москве и под Москвой. Потому для нас очень важны удары по Москве, а бить по Москве можно только баллистикой. Ни один летательный аппарат туда сейчас не пройдет, плотность ПВО достаточная. Потому ждем баллистику, говорят, обещанного три года ждут, год вот мы уже ждем эту баллистику, седьмой год эти, все эти зеленые недоразумения пытаются наладить производство баллистических ракет, но у них скорее всего, руки из задницы растут, так как мы баллистики не видим. Вот хорошо они делают анонсики. Специалисты, артисты, скорее всего, разговорного жанра хорошо делают анонсики, видосики пилят и так далее и тому подобное. Ракет нет. Вот сегодняшняя атака, сегодня в ночь должны, в принципе, ракеты пойти на Москву. Если они сегодня не пойдут, завтра мы будем говорить, из какой задницы именно руки этой зеленой власти растут. Вернее, из чьей. Щодо цих атак, Сергій Безкрестов осп позивним флеш спеціаліст з радіорозвідки. Так він говорить про те, що Російська Федерація почала застосовувати по Україні нову версію Шахеда. Він це дрони серії, які мають камери, а також системи радіоуправління, і нова модифікація може керуватися в режимі онлайн із Росії, вести розвідку та вражати цілі навіть під час руху. Тобто, це такий дрон, як міні-алітактіки. Він керується із Російської Федерації безпілот. Ну, это как в дрон практически, только mm -hmm. на дальнем ну, то есть В принципе, у россиян давно такие дроны есть. А, да, та, Часть дронового тактического уровня, оперативно-тактического уровня, они же такие тоже на прямом управлении. Сейчас весь этот, весь этот механизм управления они уже усаживают на, на дроны стратегического уровня, то есть на, на те же герами. Китайцы помогают, то есть тут непосредственно участие Китая именно в производстве, технологическом совершенствовании применения этих дронов. Это же китайский подсолнук 200, подсолнух 200, который под аббревиатурой Герань-2, Герань-3 реактивный, сейчас китайцы пробегают на, на выполнение боевых задач. Ну, в принципе, против него весь смысл его использования это попытаться донавестись на цель, называется донавестись так как выход на цель, допустим, по координатам, он сейчас уже нашей системы радиоэлектронной борьбы, он по некоторым объектам прерывает связь со спутником, и у россиян большая проблема, что делать дальше. Он либо кружится, либо уходит в какой-то определенный режим, выскакивая из Украины. А реально вот они нашли механизм, как управлять дроном непосредственно до э, выхода на цель. Ну, в принципе, логично с одной стороны. То есть ожидаемо, это, как, как только технологии подошли к этому, китайцы ставили себе задачу. Вот они сейчас их внедряют непосредственно в этот дрон. Кажется, Китайцы допомагают. Той парад, который был у Пекине, так, на нем Си Цзиньпинь, Представив повний комплекс стратегічних систем, які складають ядерну ядерних сил, наземно, морську та повітряну компоненту. Зокрема, повідомляти, що там була і нова міжконтинентальна балістична ракета, з дальністю яка охоплює майже всю планету, авіаційна балістична ракета, підводні ракета, міжконтинентальні ракети оновленої версії. І при цьому Сідзіньпінь сказав, що наразі людство знову стоїть перед вибором між війною та миром і заявив, що відродження китайського. Нації не зупинити кому цей сигнал чи це готовність про те, що Китай готовий якби розпочати війну і тоді з ким можливо це як адресується сполученим штатам Америки на ваш погляд? Ну Китай побоїться значить війну. Чому? Тому що Китай непосредственно зависить економіка Китая зависить від європейських та американських ринків. Напрямую. И остановка экономики китайской на полном ходу, допустим, даже просто недопуск на эти рынки, а Китай вернет обратно к поеданию кузнечиков, то есть примерно так: полтора миллиарда китайских ртов надо с чем-то кормить, а туалетную бумагу тоже полтора миллиарда надо чем-то подтирать. Потому вся эта экономика она завязана как раз на, на полтора миллиарда вот, э, населения Китая. И она завязана, еще раз повторюсь, на американские и европейские рынки очень сильно, очень мощно. Потому вряд ли сама, саму войну Китай начнет непосредственно. Но такие гибридные с точки зрения Китая войны, он будет их поддерживать. Гибридные для Китая это война России с Украиной. Ну, с точки зрения Китая. Да? То есть они участвуют, но гибридно, то есть чужими руками выполняют такого рода действия. сейчас так сложилось, что на нашей территории, на нашем линии боевого соприкосновения столкнулись две практически силы. Демократические, которые за нами, за спиной нашей стоят, и автократические, которые сейчас Китай собрал, а большую лепту именно сбор этих автократических режимов внес Трамп своими бестолковыми, наглухо бестолковыми действиями. То есть тот пул автократов, которые сейчас вокруг Китая консолидируются, как раз их подвигнул как раз действия именно Трампа. Некоторые шатающиеся, можно так сказать, страны, и не маленькие страны типа Индии, утро также Трамп бросил практически в объятия Китай. И помимо этого еще с десяток стран, как минимум. То есть это проблема, Проблема как раз выбора американского народа. Ну не того выбрали, ну однозначно. Были лишь толковые кандидаты, надо было выбрать обязательно обезбашенного на всю голову больного человека. То есть нельзя было этого делать. Но сейчас на данный момент ситуация, конечно, не совсем хорошая для самих Соединенных Штатов. Почему? Потому что именно для Соединенных Штатов. Да потому что они разогнали, помимо того, что разогнали такие шатающиеся страны, они разогнали своих союзников. Остался один Израиль. Ну все, то есть США и Израиль, вот они вдвоем, одно целое называется. А Европа уже поддерживать их не будет, особенно после того, как Трамп выпендрился из Канады, в том числе из Гренландии, из Европы, введя определенные тарифы на ввоз, То есть практически закрыл рынки американские давлением на своих союзников, и пришлось открыть рынки для россиянцев и для китайцев. Ну идиотизм чистый в этом но теперь будут выгребать. То есть это проблема Трампа, даже, даже не Соединенных Штатов. Трампа и Трамповская израильская администрация. Пока там Витковы будут толкаться в этой администрации, эта проблема будет дальше. И, и надо менять. Но это пусть сами разбираются, это проблема именно американская. Китайцы, как бы что там ни показывали, но ну не так все для них безоблачно. Первое, китайская армия не воевала. Ну, когда последний раз китайцы получили под Вьетнам, Вспоминайте, вьетнамцы их отмудохали вдоль и в поперек, бежали они оттуда, и после этого нигде практически не, закусывались ни с кем. То есть китайская армия не обстреляна. Это толпа там до около двух миллионов этих китайозов, которые по большому счету воевать не могут на данный момент, потому что не воевали нигде. И это большая проблема для Китая, они прекрасно это понимают, потому вот иногда воюют теми же э, своими сателлитами Северной Кореи, России, их уча выполнять определенные боевые задачи на линии боевого соприкосновения, но а, а, передавая им определенные технологии. Еще какая у Китая проблема? Да, много показали, но новшеств так называемых, они даже, может, по некоторым позициям американцев переплюнули, но это все носители. Триада, ядерная, китайская и так далее и тому подобное. У китайцев грубо 600 ядерных зарядов, у американцев 5,5 тысяч. Вот и все. Почему Китай, в принципе, вцепился в Путина и к себе его подтянул? Потому что в России половиной тысяч ядерных зарядов. То есть Китай, получается, с помощью России получил себе примерно такой же вес, в ядерном эквиваленте, как и Соединенные Штаты, выровнял практически тему, но за счет России. То есть Китай сейчас от России тоже зависит, как и Россия зависит, Россия от Китая экономически зависит, а Китай от России зависит в военном отношении именно по ядерной тематике. Но вот эта вот эта связка, вмычка, так называемая, она, она усилилась особенно после бестолковых действий Трампа. Если бы Трамп не начал бить по Европе, по Канаде, грубо по по Индии в том числе, а сразу бы начал бить по Китаю, чем, кстати, у его первой администрации выходило? Помпео, у они же были настроены именно на разрыв Китая. Если бы начали долбить по Китаю, закрывать рынки от китайских товаров, не от европейских, не от канадских товаров, от китайских, так тогда и россияне туда не поехали. Просто-напросто понимаешь, что можно в этот... Замес попасть а так, получается, Трамп взял, разогнал всех своих сторонников американских, не своих американских сторонников, американских партнеров, и в конце концов остался один на один с китайской китайско-российской мощью, один на один ну, с Израилем, только, который сейчас тоже э, в боевых действиях. Вот это проблема. Но это проблема, чья Трампа и Израильской администрации Белого дома. Павел Ірович, але тим не менше, чи демонструє Китай, що він готовий відправляти якесь озброєння на війну в Україну? Йому Зачем это демонстрирувати? Он это делает. З ну, 22 -го года року росіяни падают, до, до, до 22 го года, у них совместно є производство бойової техніки, они получали з 22-го года, ту же уже китайську, уже 22-го года, Китай. запасы старого советского, старого советского вооружения через Северную Корею, иногда через Казахстан заходили на Россию. Ну, то есть оно советское было, но расположенное в Китае в свое время, закупленное. То есть они просто передали эти все, передали эти все ресурсы. То есть помощь была непосредственно. Сейчас вообще непосредственное участие китайского, оборон-прома в производстве военной техники российской. Герани мы это уже показали, таких как Герани там много чего еще есть. Причем не только в России, еще и в Беларуси. Те же полонезы белорусские, это РСЗО, довольно-таки опасная ракета, это китайские у нем то есть А-200, А-300, это китайская ракета, которая заряжена в белорусский полонез. То есть непосредственно китайцы участвуют в этом процессе.